샤바 샬롬. 우리 주 그리스도 예수 안에서 우리를 교제하게 하시고 그의 사랑 안에서 하나 되게 하시는 우리 아버지 하나님께 모든 감사와 영광을 올려드립니다. Давайте мы все вместе воздадим славу Господу, что Господь сегодня дал нам прекрасный день. Мы общаемся друг с другом, с Господом. Воздадим славу Господу. Аллилуйя! 할렐루야. 변함없는 사랑으로 환대해 주시는 우리 하이파 영광의 왕교회 다니엘 마츠아시 목사님과 성도님들께도 진심으로 감사드립니다. Я очень сердечно благодарю всех вас, и особенно пастора Даниэла Мачаш, то, что нас приняли, и очень тепло нас приняли. И сегодня мы вместе с вами послужим Господу. Аминь. 서울의 만민중앙교회 성도님들도 우리 주님의 나라인 이스라엘을 늘 동경하면서 이곳에서 주님의 사역을 이루어 가시는 여러분을 위해 항상 기도하고 있습니다. Знаете, что член нашей церкви в Корее, они все любят Израиль, и они каждый день молятся за вас. 할렐루야. 만민중앙교회 이재롱 목사님과 모든 성도님들의 사랑을 전해드립니다. Я хочу передать вам большой привет, любовь от нашего пастора и от всех наших людей. 아니 오헤빗 에템. 네, 오늘 충만한 찬양으로 영광 돌려주신 이 현지 공연팀에게도 찬양팀에게도 감사드립니다. Я очень сильно благодарю за группу прославления местной вашей, да, за то, что прекрасно вы прославили Бога вместе с нами. 공연으로 영광 돌려주신 한국 공연팀에게도 감사드립니다. Еще благодарю группу из Кореи, которые мы с вами вместе прославили Бога Отца всем сердцем. 아멘. 사랑하는 성도님들, 하나님을 사랑하십니까? Дорогие братья и сестры, вы любите Бога? 우리 주님을 진심으로 사랑하십니까? Вы действительно любите нашего Господа, да? 이재롱 목사님께서 부흥생회를 다니실 때 가는 곳마다 이 질문을 자주 하셨습니다. Когда, помните, доктор Ли, когда он ведет какое-то служение, он часто спрашивает у людей, вы любите Бога или нет? 그러면 성도님들이 크게 아멘 하고 대답하셨죠. Сначала все верующие говорят, да, мы любим, аминь. Так они все говорят так. 그런데 말씀을 다 증거하고 나서 다시 한번 물어보시면 아멘 소리가 작아지는 것입니다. Но знаете, после проповеди еще раз спрашивают, вы любите Бога? Люди отвечают уже мало и тихо. 하나님을 사랑한다는 것이 무엇인지 말씀을 통해 깨우치고 나면 민망한 마음에 아멘이 작아지는 것이죠. Потому что проповеди о том, что как любите Бога, люди послушали, потом им стыдно уже сказать, что я действительно люблю Бога. 여러분은 하나님을 사랑하는 것이 어떠한 것이라고 생각하십니까? Как вы думаете, что значит, что мы любим Бога? 저는 이 질문의 답을 구하기 위해 심히 헤매던 때가 있었습니다. Знаете, в моей жизни я очень сильно заблуждалась о том, что я хотела найти такой ответ. Как любите Бога? 성령 체험을 하고 마음껏 신앙생활을 하게 된 대학생 때였는데요. Когда я была студентка в университете, 그 이전에는 가정 안에서 제약을 받았기 때문에 교회를 마음껏 다닐 수가 없었습니다. до этого моя семья была неверующая, поэтому мне было не свободно ходить в церковь. 대학생이 되면서 부모님으로부터 독립하고 자유로운 신앙생활을 하게 되었죠. Когда я стала уже студенткой, да, в университете, то у меня уже свобода. Я могу уже все, что я могу хотеть, можно делать. 내 ма음껏 신앙생활을 하게 되니 너무나 기뻤습니다. Я была очень рада, что я могу уже ходить в церковь, я могу уже верить в Бога, то, что я могу, все могу делать. 이제 뜨겁게 하나님을 사랑해야지, 마음껏 주님의 일을 해야지라고 생각했죠. Я думаю, я решила, что я буду больше уповать на Господа, я больше любить Бога. 그런데 막상 신앙의 자유가 주어졌는데 제가 기대했던 이 신앙의 기쁨이 지속되지 않는 것입니다. Но интересно, что у меня уже есть свобода, но все равно мне не продолжается такой радости, такую любовь. Что-то не хватает. 구원의 기쁨은 잠시,
주님을 더 사랑하고 싶은데 사랑하는 방법을 모르겠는 거예요. Почему? Потому что я хотела любить Бога. Как любить Бога? Я не знаю. 어떤 날은 주님을 생각만 해도 그 은혜에 눈물이 납니다. Однажды, просто один день, я думаю, размышляя о любви Господа, то уже начала у меня плакать. 그럴 때는 내가 주님을 굉장히 사랑하는 것 같습니다. Как будто я очень люблю Господа. 그런데 어떤 날은 찬양을 해도 눈물이 나지 않고 감동이 오지 않는 Но 것입니다. один день, как я прославляю, как я размышляю о Господе, все равно у меня ничего, нет такого эмоции, нет такого чувства. 그러면 내가 주님을 별로 안 사랑하는 것 같습니다. Как будто я вообще не люблю Бога, не люблю Господа. Почему у меня нет такого? 고민에 빠졌습니다. Я начал думать, мне уже начинает какое-то сомнение. 이 사랑한다는 것이 감정적인 것만 아닐 텐데 하고 고민에 빠졌죠. Верить в Господа и любить Бога – это не эмоциональное, это не такое чувство. Но почему у меня и то, и другое? 설교자는 하나님을 사랑하세요라고 얘기하셨지만 방법을 가르쳐 주시지 않았습니다. Многие пасторы говорят, что вы любите Бога, но как? Они не объясняют. 어떻게 하는 것이 하나님을 진짜로 사랑하는 걸까? Что надо делать? Как надо делать, что любите Бога? Я начала много думать. 주님을 진짜로 사랑하고 싶다 하고 간절한 마음으로 기도했습니다. Я очень много молилась о том, что я хочу действительно любить Бога. А как? 그렇게 참 사랑을 간절히 구하는 제 기도를 하나님께서 Я 들으셨습니다. так много молилась, так, и Господь услышал мою молитву. 어느 날 만민중앙교회 이재로 목사님의 설교를 듣게 И 되었습니다. однажды я начала слушать проповеди доктора Ли. 제 눈을 번쩍 뜨게 하는 말씀이 들려왔습니다. Его проповеди я получила пробуждение в моем сердце. 요한일서 5장 3절의 말씀이었죠. Это было слово первое послание Иоанна, глава 5, стих 3. 하나님을 사랑하는 것은 이것이니 우리가 그의 계명들을 지키는 것이라. Ибо это есть любовь к Богу, чтобы мы соблюдали заповеди Его. 하나님의 말씀을 지켜 행하는 것이 그분을 사랑하는 증거라 설명하셨습니다. Здесь написано, вы соблюдаете Его слово, Его заповеди, это есть любовь к Богу. 계명을 지키는 것이 하나님을 사랑하는 것이라고? Соблюдать заповеди, это есть любовь к Богу. 하나님을 향한 참사랑이 무엇인지 그렇게 강구했는데 그 답이 그렇게 간단한 것인가? 하고 의아했습니다. Я много размышляла, как надо любить Бога, но ответ был очень простой. 목사님은 설명을 이어가셨습니다. Пастор доктор Ли, он и продолжал проповедовать. 누군가를 사랑하게 되면 그 사람의 뜻대로 해주고 싶지 않으십니까? Если вы кого-то любите, значит, вы хотите делать то, что он хочет, да? 사랑하는 사람이 당신은 긴 머리가 참 아름답네요라고 말하면 머리를 기르고 싶어집니다. Если ваш мужчина, да, сказала, что я люблю, мне нравится длинный волос, тогда вы хотите иметь такой длинный, да? 당신은 치마가 참 잘 어울리십니다라고 하면 그 사람 앞에는 치마를 입고 싶어집니다. Вам подходит носить юбку, да, если ваш любимый так сказал, то что тогда вы можете носить уже юбку. 그 말씀을 하시는데 저는 100% 공감했습니다. Я 100% согласна была. 여러분도 누군가를 뜨겁게 사랑하셨던 때를 한번 생각해 보십시오. Вы представляете, что когда раньше или сейчас, когда вы кого-то очень любите, да? 제가 대학생 때 좋아하는 선배가 있었습니다. Когда я была студентка, я влюблена на одного парня. 어느 날 그 사람이 제게 너는 치마가 참 예쁘게 잘 어울린다라는 얘기를 했죠. Он молодой человек, парень, мне сказал, что тебе очень подходит носить юбку. 그 뒤로 저는 그 사람을 만날 때마다 치마만 입고 나갔습니다. Знаете, когда я встречаюсь с ним, все время я носила юбку, потому что ему нравится. 영하의 추위에 칼바람이 세차게 불어대도 치마를 입고 나갔죠. Даже зимой так холодно, я носила юбку. 추위에 벌벌 1시간을 떨어도 불평하지 않았습니다. Хотя целый час на улице очень холодно, но мне все равно. 내가 좋아하는 그 사람에게 잘 보이고 싶었기 때문이죠. Потому что я хотела показать ему, что ему нравится.
그 사람이 원하는 대로 해주고 싶었습니다. Потому что это ему нравится, я хотела этого делать. 여러분도 이런 사랑하신 기억이 있으십니까? Есть у вас такую любовь, что когда как-то показать любовь к кому-то, да, вашему любимому, да? 혹시 그런 사랑을 해보지 않으셨다면 부모님이 자녀에 대한 사랑을 생각해 보십시오. И представьте еще любовь родителей к детям. 자녀를 사랑하는 부모는 자녀를 위해 많은 수고를 합니다. Родители, любя своих детей, они много трудятся. 자신의 수고로 인해서 자녀가 평안한 생활을 할 수 있다면 그것으로 만족하지요. Они удовлетворяют, когда дети были счастливыми. 내가 저 아이 때문에 이렇게 수고하는 것이 너무 힘들다 하고 원망하지 않습니다. Они не думают, что так я трудились, почему они не знают этого. Они так не думают. 정말 사랑하면 사랑하는 사람의 뜻대로 행하면서도 그것이 힘들다 생각하지 않는 것입니다. Если вы действительно кого-то любите, то вам не трудно, как вы поступаете, как ему нравится. 앞서 읽어드린 말씀에도 이와 같이 적혀 있습니다. То, что в Библии написано так, 하나님을 사랑하는 것은 이것이니 우리가 그의 계명들을 지키는 것이라 그의 계명들은 무거운 것이 아니로다. еще раз почитаю это стихи, да? Ибо это есть любовь к Богу, чтобы мы соблюдали заповеди Его, и написано так дальше, и заповеди Его не тяжкие. 하나님을 사랑하기에 그분의 말씀대로 살고자 할 때 그것이 무겁고 어려운 것으로 느껴지는 것이 아닙니다. Если вы действительно любите Бога, тогда соблюдать заповеди Его это не трудно. Не трудно. 사랑하는 아버지 하나님을 기쁘시게 할 것을 생각하니 계명을 지키는 것이 기쁘고 즐거운 일이 되는 것이죠. Наоборот, если вы любите Бога, угодите Господу, это для вас большая радость. 계명을 지킨다는 것은 율법에 얽매인다는 뜻이 아닙니다. Знаете, когда соблюдать заповеди, это не то значит, что человек когда заставлять этого делать. 그분을 사랑하기에 그분의 뜻대로 살고 싶어지는 것. То, что вы любите Его, то вы хотите жить по Его воле. 이것이 사랑입니다. Это есть настоящая любовь. 여러분도 하나님을 사랑하고 싶으십니까? Если действительно вы хотите любить Бога, аминь, 그래서 그분의 뜻대로 살고 싶으십니까? тогда вы хотите жить по Его воле, да? Аминь. 그러면 얼마나 그분의 뜻대로 살고 계십니까? Тогда как вы соблюдаете Его заповеди? 하나님은 그 뜻을 성경에 구구절절 말씀하고 계십니다. В Библии очень много написано Его воли, то есть заповеди Его. 요한복음 13장 34절 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. От Иоанна, 13 глава, 34. Заповеди новую даю вам, да любите друг друга, как я возлюбил вас, так и вы да любите друг друга. 데살로니가 전서 5장에는 항상 기뻐하라 쉬지 말고 기도하라 범사에 감사하라 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라 하셨지요. И 1 Фессалоникам, и 5 глава, 16 по 18. И написано здесь тоже заповеди Господа. И всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе. 간음하지 말라 하셨습니다. Не прелюбодействуй. 내 부모를 공경하라 하셨습니다. Почитай своих родителей. 너희 자녀를 노엽게 하지 말라 하셨지요. Не ревнуй своих детей. 마태복음 5장에는 오른뺨을 때리면 왼뺨도 돌려대라 하셨습니다. Атмосфера еще написано, если кто-то ударил вашу правую щеку, и дайте еще левую. 속옷을 가지고자 하면 겉옷까지라도 내어주라 하셨지요. Кто желает еще внутренний, можно верхнюю одежду еще отдать. 이러한 아버지 하나님의 말씀을 얼마나 지켜 행하고 계십니까? Есть такие слова, заповеди Господа, Бога, если вы любите, то как вы соблюдаете эти заповеди? 이재롱 목사님께서 하나님을 사랑하는 방법을 이렇게 말씀하시고 나서 다시 성도님들께 물어보시면 아멘 하는 소리가 작아졌다 하였습니다. Итак, доктор Ли так объяснил, как правильно любить Бога, и потом он заново спрашивает, вы любите Бога? Тогда люди отвечают уже тихо. 우리는 하나님을 사랑하는 것이 무엇인지 알았으니 이제 하나님의 뜻대로 살고자 할 것입니다. Если вы любите Бога, и вы сейчас узнали, как любите Бога, значит, вы должны уже так надо жить. 서로 사랑하라 하신 말씀을 알았으니
형제자매를 더욱 사랑하고자 하겠죠. И любите друг друга. Это и Слово Божие. То есть вы должны уже стараться любить друг друга. 말씀대로 원수까지도 사랑하고 축복해줘야 되겠다라고 생각할 것입니다. Тогда даже если кто имеет такую любовь, такой человек может даже любить своих врагов. 그런데 그러던 중에 나를 불편하게 하는 상대를 만나게 됩니다. Тогда бывает в вашей жизни, что вы сталкиваетесь с кем-то, человеком, который вам не нравится. 상대는 내가 하는 일을 싫어하고 비난을 합니다. Этот человек все время критикует вас и не любит вас, и все время мешает вам. 저 사람은 왜 저렇게 내가 하는 일마다 반대를 하고 시비를 걸지? 라고 생각을 하죠. Почему он все время против меня, все время почему он так делает, это вам не нравится. 한두 번 그러다 말면 좋겠는데 세 번, 네 번 반복해서 나를 비난합니다. Если бы один-два раза вы можете терпеть, но он постоянно так делает, 자, 그러면 이제 상대에 대한 안 좋은 마음이 요동하기 시작합니다. тогда что у вас в сердце происходит? 물론 아버지의 뜻을 아는 사람은 여기서 갈등하지요. Ну, кто знает волю Бога, человек уже размышляет, 형제를 미워하지 말라 하신 말씀이 떠오르기 때문입니다. и слово вспомнили, да, надо любить друг друга, надо любить врагов даже. Что мне делать? 요한일서 4장 20절에 누구든지 하나님을 사랑하노라 하고 그 형제를 미워하면 이는 거짓말하는 자니 보는 바 그 형제를 사랑치 아니한 자가 보지 못하는 바 하나님을 사랑할 수가 없느니라. Вот такой человек вспомнил такое слово из Библии. Первое послание Иоанна 4:20. 4 глава, 20 стих, да? Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит. 형제를 사랑한다 하나님을 사랑한다 하면서 형제를 사랑하지 않으면 거짓말이라는 것이 떠오르지요. Если вы говорите, вы любите Бога и не любите своего брата, это в Библии написано человек лжец. 눈에 보이는 형제를 사랑치도 않으면서 눈에 안 보이는 하나님을 사랑한다 할 수 없다 하신 말씀이 떠오릅니다. То видимого брата не любите, вы не можете любить невидимого Бога. 아버지 하나님의 뜻을 모른다면 또는 그 뜻대로 살고 싶은 마음이 없다면 갈등하지 않을 것입니다. 아버지 하나님의 뜻을 모른다면 또 그 뜻을 알고도 그 뜻대로 살 마음이 없다면 갈등하지 않을 것입니다. Если человек не любит Бога, не хочет так жить, тогда этот человек не колебается. Так можно жить, как раньше. 그런데 우리는 하나님을 참 사랑하고자 하지요. Но мы знаем, что мы стараемся любить Бога, 그래서 그 뜻대로 살고자 합니다. тогда мы стараемся жить по Его волю. 그러니 형제를 미워하지 말라 하신 말씀이 떠올라 갈등이 됩니다. И тогда вспомнили себе сердце, что это слово, что надо любить, и человек начинается уже внутренняя борьба. 그래서 상대를 사랑하고자 마음을 고쳐 먹습니다. Этот человек уже обновляет свое сердце и старается исправлять сердце и стараться любить этого человека. 형제를 이해하자, 저 사람을 존중하자라고 마음을 먹지요. Хотя бы сначала старается понимать его и что-то думать. 그런데 이런 나의 노력에 상대도 좋은 태도로 나오면 좋을 텐데 Если вы так стараетесь любить, хотя бы понимать его, если этот человек понимает вас, было бы хорошо. 나의 노력에 무색하게 저 사람은 계속해서 나를 비난합니다. Но он не любит вас, все равно продолжает критиковать и ненавидеть вас. 그러면 이제 변명이 생깁니다. Тогда у вас уже есть у вас хорошее уже оправдание. 나는 사랑하려고 노력했는데 저 사람이 변화되지 않으니 이제 어쩔 수 없다. Я же старался, я же старалась, но он же не такой. Что мне делать? 더 이상 사랑할 수가 없다라고 변명합니다. Я не могу его любить тогда. Это есть оправдание. 그럴 때 다시 말씀이 떠오릅니다. Тогда еще раз вспомнили слово. 마태복음 5장에 너희가 너희를 사랑하는 자를 사랑하면 무슨 상이 있으리요? Атмосфера, глава 5, стих 46. Ибо если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? 나를 사랑하지 않는 사람을 사랑해야 된다는 말씀입니다. Это значит, что вы должны, вы, конечно, любите ваших любимых, еще вы должны любить даже нелюбимых. 이런 말씀이 떠오르면 아 그렇구나.
나를 싫어하는 사람도 사랑해야지라고 순식간에 마음이 돌아서면 좋겠습니다. Но знаете, если вы поняли это, и сразу ваше сердце изменяется, было бы хорошо, но на самом деле трудно. 그런데 그렇지 않습니다. Да, это на самом деле не так. 내 감정인데도 내 뜻대로 다스려지지 않습니다. Потому что вы не можете полностью управлять ваши эмоции, ваши чувства, Так. чувствами. 그러면 이제 포기해야 할까요? Тогда вы должны сдаваться? 그렇지 않습니다. Конечно, нет. 이때 더욱 기도하는 것입니다. Вот в такой моменте вы должны еще больше прилежнее молиться. 성령님을 의지해 기도해야 하죠. Надо уповать на Господа, и чтобы Дух Святой помог вам. 아버지 하나님, 내 형제조차 사랑하지 않으면서 하나님을 사랑한다고 한 나를 용서해 주십시오. Господи, прости меня, я сказал, я люблю Тебя, но я даже не мог любить даже своего брата. 주님은 죄인된 나를 위해 십자가까지 지셨는데 Ты, Господь, был распят на кресте, отдал свою жизнь ради меня. 십자가에 못 박으라 외치는 악한 이들을 위해서도 생명을 주셨는데 Ты отдал свою жизнь полностью, даже этих злых людей, которые убили Тебя. 이 큰 사랑의 빚을 진 나는 형제를 용서하지 못하니 어찌 된 Я 사람입니까? получил такую великую любовь, но даже одного брата своего не любить. Какой я человек? 하면서 기도를 시작합니다. Человек так начал молиться. 말씀대로 더욱 사랑하기 위해 간절히 기도하면 성령님께서 우리 마음을 도와주십니다. Так, если вы всем сердцем так молитесь, тогда Господь помогает через Духа Святого. 내 마음 안에 미움이라는 악이 있음이 발견되어지고 그것이 주님 앞에 부끄럽게 느껴집니다. Вам уже стыдно, что иметь такое чувство, как ненависть этого человека. 더 나아가 내 마음 안에 서운함이 있기 때문에 자존심이 있기 때문에 미움이라는 마음이 발동되었다는 것을 깨우쳐 주시죠. Вы потом поняли, что откуда такое у меня ненависти? От своего сердца есть, да, глубоко греховная природа. Вы уже поняли, что есть у вас. 아, 내 안에 서운함이 있어서 자존심이 있어서 이렇게 미움의 마음이 커졌구나라고 깨우쳐 주십니다. В сердце есть как-то раздражение или какое-то самолюбие. Вот из-за этого, что я не мог любить этого человека. 서운함, 자존심, 인정받고 싶은 마음도 버려야 하는 악임을 깨우쳐 주시죠. Но Господь помогает, показывая вам, что ваши такие греховные природы, есть такое качество у вас. 이제 누가 더 옳은지, 이제 누가 더 잘했는지는 중요하지 않습니다. Кто прав, кто не прав, сейчас уже не важно. 아버지 하나님 앞에 내가 어떠한 사람인지가 중요합니다. Важно, что перед Господом вы какой человек. 아버지 하나님의 뜻을 알고도 내 마음에 악이 있으면 그 뜻대로 행할 수 없다는 것. То, что вы знаете волю Бога, но если у вас в сердце есть злые вещи, то вы не можете так поступать по Божьему волю. 그것을 깨달은 것이 중요합니다. Очень важно, что человек понять такой духовный смысл. 그러니 결국 아버지 하나님을 참 사랑하기 위해서는 내 마음 안에 있는 악을 버려야 한다는 것을 깨우칠 수가 있죠. Человек уже глубоко понял, если действительно любить Бога, это значит, что надо искать себя из сердца, которые злые части вещи. 그래서 하나님은 데살로니가 전서에 악은 모든 모양이라도 버려라라고 말씀하고 계십니다. И поэтому в Библии написано, надо оставлять всякие грехи от своего сердца. 하나님을 참 사랑하기 원하는 사람이라면 이러한 깨우침을 주실 때 회개할 것이고 악을 버려나갈 것입니다. Если вы действительно любите Бога, если вы поняли такое слово, вы уже стараетесь удалять эти грехи, эти греховные природы. 이러한 과정을 거쳐서 우리는 죄를 버리는 길을 가게 되는데 한 번에 버려지지 않습니다. Знаете, вот такой процесс, что мы стараемся искоренять эти грехи, то, конечно, не один раз все получается, мы стараемся все это делать. 두 번, 세 번 그런 일들이 반복될 수 있습니다. Второй раз, третий раз повторяются в вашей жизни. 그러나 그때마다 포기하지 않고 성령님을 의지해 기도합니다. Мы стараемся молиться еще больше, и Дух Святой нам помогает. 그러면 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니 피곤하지 아니하면 때가 이름에 거두리라 하신 말씀대로 이루어지지요. 갈라디아서에 있는 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니
피곤하지 아니하면 때가 이름에 거두리라 하신 대로 이루게 됩니다. Извините, что это слово я не помню сейчас точно, но когда мы стараемся так жить, если не унывая, Господь нам помогает и дать новую силу. 양파 껍질 벗겨 보셨습니까? Вы попробовали, чтобы раскрыть эти лук, да? Раскрывать лук. 양파 껍질 벗기듯 한 겹 한 겹 마음의 즉성이 벗겨 나가는 것을 느낄 수 И 있습니다. первый, второй, третий, и еще внутри есть еще, но все равно мы стараетесь раскрывать. Потом получается, что это. 그 죄성을 버리는 것이 결코 쉬운 것은 아니기 때문에 성경에 죄를 피 흘리기까지 싸워 버리라 하셨습니다. Конечно, искоренять грехи это не так легко, поэтому в Библии даже написано, вы стараетесь, сражаетесь с грехами до пролития кровью. 이렇게 죄를 버리고 하나님 뜻대로 사는 것이 쉬운 것만이 아닙니다. Конечно, это не так легко, что жить по Слову Божьему. 이렇게 어려우니 내가 할 수 있는 데까지만 하고 그만둬야 할까요? Если вы какой-то момент, какой-то уровень, то, что вы стараетесь, потом вам тяжело, там сдаетесь. 그런데 아버지 하나님은 그렇게 말씀하지 않으십니다. Но Господь не так сказал. 다 지키라 하십니다. Господь сказал, все соблюдайте. 흠과 점과 티가 없으라 하십니다. Без порока, без ничего, вы соблюдайте. 내가 거룩하니 너희도 거룩하라 하셨지요. Он сказал, я свят, будьте святыми. 아비가 그 자녀가 자기를 닮는 것을 원하는 것은 당연한 것입니다. Родители хотят, чтобы его дети любят его и подражают. 하나님도 자녀인 우리가 하나님을 닮기를 원하십니다. Господь, Бог хочет, чтобы мы подражали ему. 우리가 하나님을 닮기를 원하시는 것은 아버지 하나님의 더 크신 사랑입니다. Это есть его великая любовь, что мы стараемся подражать и уподобиться на его сердце. 왜냐하면 요한복음 14장 21절에 나의 계명을 가지고 지키는 자라야 나를 사랑하는 자니 나를 사랑하는 자는 내 아버지께 사랑을 받을 것이요 나도 그를 사랑하여 그에게 나를 나타내리라 하셨습니다. Так написано в Библии от Иоанна, 14 глава, стих 21. «Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим. Я возлюблю его и явлюсь ему сам». 우리와 사랑을 주고받으며 우리에게 하나님을 나타내 주기 원하십니다. Господь хочет делиться с нами с любовью и показать его любовь. 물론 하나님은 죄인까지도 사랑하시지요. Конечно, Господь любит даже грешников. 인생들에 대한 하나님의 사랑을 확인시켜 주신 것이 바로 십자가의 사랑입니다. Господь показал нам свою любовь. Это если что его единородного Сын пришел на землю и был распят на кресте. 요한복음 3장 16절에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라 하셨죠. Так написано от Иоанна, 3 глава, и 16 стих. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Аминь. 우리를 구원하기 원하시는 아버지의 사랑을 그 아들을 내어주심으로 증명해 주셨습니다. Господь доказывает свою любовь тем, что отдал своего Сына. 그런데 아버지의 사랑은 우리를 구원시켜 주신 것에서 끝이 난 것이 아닙니다. Но его любовь не заканчивается то, что отдал своего Сына, еще продолжается. 우리가 십자가의 사랑으로 구원받은 것은 아기가 태어난 것으로 비유할 수 있습니다. Но знаете, когда вы приняли Господа Иисуса Христа и выше родились, это только первый такой, как ребенок, да? Выше родились. 한 생명이 태어난 것은 경이로운 일입니다. То человек родился, это чудо. 그처럼 우리가 주 예수 그리스도로 말미암아 사망에서 노임받아 하나님의 자녀로 다시 태어난 것은 경이로운 일입니다. То же самое, как вы приняли Господа и выше родились, это есть удивительное дело. 그러나 그것은 시작일 뿐입니다. Но знаете, вы должны знать, это только начало. 갓난아기가 품 안에서 새근새근 자고 있는 것만 봐도 너무 사랑스럽죠. Знаете, как ребенок маленький, он спит так красиво, да? 그러나 그렇게 사랑스러운 자녀라도
성장하지 않고 그대로 멈추어 있다면 부모님의 염려가 될 수밖에 없습니다. Но если вы хотите, что он остается таким же ребенком, и не расти, никто не хочет. 잘못된 것입니다. Это неправда, не то. 그처럼 우리가 주 예수로 말미암아 거듭났다면 거기서부터 시작하여 우리의 신앙은 성장해야 합니다. То же самое, наша духовная вера, духовная расти, то же самое, надо идти, надо расти. 멈추지 않고 잘 성장해 장성한 믿음에까지 이르러야 하지요. В Библии написано, надо расти вера до уровня такой веры отцы. 이러한 믿음의 성장에 따른 신앙의 단계를 성경에는 이렇게 표현하고 있습니다. И вот такой процесс возрастания веры тоже написано в Библии таким же образом. 아이의 믿음, 청년의 믿음, 장성한 아비의 믿음이라 표현하고 있지요. Вера детей, вера отроков и вера отцы. Вот так написано в Библии. 여러분은 지금 어느 믿음에 해당이 되십니까? Как вы думаете, какой уровень вашей веры? 여러분의 신앙은 잘 자라고 계십니까? Ваша вера хорошо растет? 아버지의 뜻을 알아가고 또 행하기 위해 노력하는 과정을 통해 우리의 신앙은 성장합니다. Вы познаете Бога и больше узнаете Слово Его и стараетесь поступать так, жить, тогда ваша вера растет. 그런데 이렇게 아버지를 닮아가는 일, 죄를 버리는 일이 쉽지만은 않다고 말씀드렸죠. Но я уже сказала, что нам не так легко, чтобы все искоренять эти грехи. 어떤 것은 쉬운 것도 있고 어떤 것은 너무 어려운 것도 있습니다. И бывает по-разному, что какой-то грех легко можно убрать, но какой-то грех очень трудно. 그래서 어떤 이는 하나님 뜻대로 살려고 노력하다가 그만 멈추고 신앙의 퇴보를 하는 사람도 있습니다. Поэтому есть такой человек, сначала старался что-то делать, но потом не получается, он уже сдался. 죄를 버리는 것이 힘드니 이렇게 얘기하기도 합니다. Он говорит, мне трудно искоренять грехи. 하나님을 닮는 것은 불가능한 일이니 죄를 꼭 그렇게 버릴 필요는 없다. И он говорит, это мне так трудно, это то, что уподобиться на Господа, это для человека это невозможно, так говорит. 하나님은 많은 사람이 구원받기를 원하실 뿐이다. Только Господь хочет, чтобы мы спасались. 여러분은 어떻게 생각하십니까? Как вы думаете, это все? 열매를 거두는 농부의 경우를 생각해 보십시오. Давайте подумаем, да? Предположим, есть земледельцы, которые пашут и хотя хотят получать много плодов. 어느 농부가 농사를 지으며 나는 쭉정이만 아니면 괜찮다라고 할 농부가 있겠습니까? Есть которые земледельцы. Мне нормально, мне хватит даже соломы, то это мне хватит. Никто так не думает. 여러분이 농부라면 나는 빈 껍데기만 아니면 좀 나쁜 열매라도 상관없습니다라고 하시겠습니까? Пусть будет мне плохие плоды, хотя бы есть такие, нормально. Кто-то так думает. 대충 열매를 얻어서 팔기만 하면 된다 하는 농부라면 믿을 수 없는 농부일 것입니다. Вот такие земледельцы не бывают. 좋은 농부라면 가장 튼튼하고 맛있고 좋은 열매를 거두고자 할 것입니다. Если вы хорошие земледельцы, вы хотите получать хорошие плоды. 열매의 비유를 든 이유가 있습니다. Почему здесь плоды? 예수님께서 하나님의 뜻을 우리에게 전하실 때 우리가 이해할 수 있도록 비유를 들어 설명해 주셨죠. И наш Господь Иисус часто нам дает, чтобы нам понять легко по притчам. Да? 밭에 감추인 보화의 비유. Есть такая притча о полях. 네 가지 마음밭의 비유. Есть еще притча о 4 души нашего сердца. 포도원 농부의 비유 등 Есть притча еще о виноградниках. Да? 아버지 하나님이 우리를 이 땅에서 살게 하시는 것을 농작에 비유해 주셨습니다. То, что мы живем на этой земле и взращиваем нашего сердца, это есть как процесс это земледелия. 아버지 하나님이 우리를 이 땅에서 경작하시기 때문입니다. Потому что Господь создал человека, чтобы приобрести истинных детей. То есть идет мы на этой земле взращивание человечества. 창세기에 이렇게 말씀하십니다. Там Бытие написано так. 사람을 흙으로 만드셨지요. Господь создал человека там, прахом, там, землею. 그리고 이 땅에 살게 하시면서 너희 근본된 토지를 갈아라 하셨습니다. И написано в Библии, вы возделываете на этой земле.
아담과 하와를 에덴 동산에서 내어 쫓아 이곳에 살게 하실 때 너의 근본된 토지를 갈아라라고 명령하셨죠. И Господь сказал, что изгнал из Эдемского сада Адам и Ева, то есть сказал, что вы на этой земле возделываете. 이 말씀은 농사를 잘 지어서 먹고 살아라라고 하신 말씀만이 아닙니다. Это не только значение, что на этой земле, то да, так, земледелием делать. 흙으로 만든 우리의 마음을 잘 개간해서 열매를 맺으라는 말씀이죠. Это есть духовное значение, что мы должны духовно свое сердце возделывать, быть духовным человеком. 사람도 가장 좋은 열매를 맺고 싶은데 하나님은 어떤 열매를 맺고 싶으시겠습니까? Даже земледельцы, человек хочет иметь хорошие плоды, тем более наш Господь, Он хочет иметь хорошие плоды. 가장 좋은 열매, 하나님을 닮은 자녀들을 거두고 싶으실 것입니다. Он хочет иметь истинных детей, которые имеют как Его сердце. 그래서 하나님은 처음부터 우리를 하나님을 닮도록 만드셨습니다. И поэтому Господь сотворил человека по Его образу. 창세기 1장 26절에 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 하였지요. Так написано в Библии, Бытие, глава 1, стих 26. «И сказал Бог, сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему». 성부, 성자, 성령께서 우리를 하나님을 닮도록 만드셨습니다. И Дух Святой, триединый Бог, Он создал человека по образу. 이 눈에 보이는 몸만 닮게 만드신 것이 아닙니다. Не только внешний вид. 이 마음이 우리의 속사람이 하나님을 닮도록 만드셨습니다. Он создал человека, чтобы наше внутри сердца старается уподобиться на Него. 그렇게 하나님의 형상을 이룬 자녀들과 사랑을 주고받기 원하신 것이죠. Он хочет, чтобы иметь, делиться с любовью с такими любимыми детьми. 그래서 예수님은 우리에게 하늘에 계신 너희 아버지처럼 온전하라 말씀하신 И 것입니다. поэтому Господь сказал, что вы будьте совершенны, как я совершен. 이와 같이 하나님을 닮아감으로 거룩함을 입은 자녀들에게 하나님은 어떤 사랑을 주기 원하실까요? И кто стал таким человеком, что Господь делает для такого человека? 요한복음 14장 21절 말씀을 다시 읽어드리겠습니다. Я еще раз почитаю это слово от Иоанна, 14 глава, 21 стих. 나의 계명을 가지고 지키는 자라야 나를 사랑하는 자니 나를 사랑하는 자는 내 아버지께 사랑을 받을 것이요 나도 그를 사랑하여 그에게 나를 나타내리라 하셨습니다. Кто имеет заповеди мои и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим. Я возлюблю его и явлюсь ему сам. 주님을 사랑하는 이들에게 자신을 나타내 주시겠다 하십니다. И Господь сказал, кто любит Бога, Он сам ему явлюсь. 어떻게 나타내실까요? А как? 하나님을 사랑하였던 선지자들과 주님의 제자들을 생각해 보겠습니다. Давайте посмотрим, как пророки и ученики Господа Иисуса, 그들은 하나님의 사랑의 증거를 어떻게 받았을까요? как они получили любовь. 이스라엘 민족을 이 축복의 땅으로 인도해야 된 선지자 모세를 생각해 보겠습니다. Давайте посмотрим человек Моисей, который вывел из Египта израильского народа. 하나님은 모세를 통해 열재앙을 베푸셨고 홍해를 가르셨고 쓴물을 단물로 바꾸셨죠. И Господь сделал через Моисея такие чудеса, да? Море расступилось, 10 казней, и да, море, да, горькая вода превратилась в питьевую воду. 하나님은 모세를 통해 전능하신 하나님을 나타내 보이셨습니다. Господь показывает через него, что Он Господь всемогущ. 그런데 이런 모세를 비난했던 사람들이 있었죠. Есть люди, которые не любили Моисея. 모세 자신만 하나님과 교통하느냐? 나도 하나님과 교통한다라고 대항했습니다. Так они против Моисея, что почему только он с Богом? Я тоже имею отношение с Богом. 그런 그들에게 하나님은 말씀하셨습니다. И Господь сказал им, 너희는 이상과 꿈으로 만나지만 모세와는 내가 대면하여 보느니라 하였죠. я лично по лицу вижу этого Моисея. 자신들의 생각에 맞춰 모세를 판단했던 사람들은 오히려 문둥병이 들기도 하였고 음부에 삼킴받기도 Те, 하였습니다. которые осуждали Моисея, они получали разные
такие болезни или какие-то вещи. 문둥병이 들렸던 미리암은 모세의 중보기도를 받고서야 치료받을 수가 있었죠. Мириам, которые получили такую прокожу, да, но она получила исцеление по молитве Моисея. 하나님은 모세를 사랑하는 증거를 이처럼 나타내 И 주셨습니다. Господь показывает, как Он любит Моисея. 주님 이후의 성령 시대에도 마찬가지입니다. После Иисуса то же самое, как 사, период Духа Святого. 사도 바울을 생각해 보겠습니다. Апостол Павел. 하나님은 그에게 천국을 보여주셨고 영의 세계를 알려주셨습니다. Господь показал ему, да, небеса, он увидел небеса, и он открыл духовные глаза, видели духовный мир. 비밀한 것을 계시로 알려주셨다 하였죠. И тайные вещи даже Господь показал ему. 그리고 그가 행하는 놀라운 일들을 통해 하나님의 말씀을 받은 사도임을 증거해 И 주셨습니다. Господь показал, что он получил от Бога силу, и через него Господь показал многие чудеса. 바울이 직접 기도해 준 것이 아님에도 바울에게서 손수건이나 앞치마를 가져다가 병든 사람에게 얹으면 병이 떠나고 악귀가 나갔습니다. В Библии написано, Деяния 19 глава, 12 стих, так что на больных возлагали платки, опоясание с тела его, и у них прекращались болезни. 하나님은 당신을 사랑하는 이들을 또한 사랑하셔서 당신을 나타내 주기를 원하십니다. Господь хочет через своих любимых людей показывать Его славу. 때로는 기사와 표적으로, Иногда через силу, через чудеса знамени Божьи, 때로는 응답과 축복으로, или через ответ на молитвы, 때로는 깊은 계시의 말씀으로 증명해 주시죠. или через духовные тайные слова. 이것은 성경상에만 나타난 일이 아닙니다. Это не только написано в Библии. 어제나 오늘이나 동일하신 하나님께서는 오늘날도 하나님은 사랑하는 이들에게 이와 같이 나타내 주고 계십니다. Потому что наш Господь вчера и сегодня и вечно тот же. И поэтому сейчас тоже Господь нам показывает чудесами и силами и Слово Божьим. 2달 전에 서울에 있는 만민중앙교회에서 환자들을 위한 기도회가 있었습니다. 2 месяца назад у нас в церкви в Сеуле было такое служение исцеления, специальное служение исцеления. 이재록 목사님의 사역을 도우시는 이수진 목사님이 환자들을 위한 기도를 해주셨죠. Вы знаете пастора Суджин Ли, она дочь старшего пастора, да? Пастор Суджин Ли была у вас, да, здесь. И она привела вот такое служение. 사도 바울이 그러했던 것처럼 이재록 목사님이 기도해 주신 손수건을 들고 간절히 기도해 주셨습니다. Как ученики апостола Павла молились за людей, люди исцелились, так же, что она, имеет намоленный платок, она молилась за людей. 그 자리에서도 많은 환자들이 치료받았습니다. Там же очень много людей получили исцеление. 그런데 그 중에 멀리서 온 은혜로운 간증이 있었죠. И было очень интересное одно свидетельство. 한국 서울에서 멀리 떨어진 인도 델리에서 유튜브를 통해 환자들이 참석했습니다. Знаете, что это собрание было в Корее, но человек, который в Индии участвует в этом собрании через YouTube, интернет. 그런데 그 중에는 교회 나온 지 2주밖에 안 된 성도들이 있었지요. Есть супруги, которые только 2 недели они начали ходить в церковь, значит, верующие. 이 성도에게는 5살 난 남자아이 마양크가 있었습니다. У них был один мальчик, да, сын, ему 5 лет. 이 마양크는 태어날 때 저산소성 뇌손상으로 인해 뇌성마비를 앓고 있었죠. Это мальчик, да, 5 лет, он от рождения, у него была церебральный паралич. 의사들은 불치병이고 평생 장애자로 살아가야 한다 И 말했습니다. врачи сказали, он будет жить вечно, до конца своей жизни инвалидом. 혼자서는 걷지도 못해서 무릎으로 기어다녔습니다. Он не мог сам ходить, поэтому он на коленях ходит, не мог ходить сам. 혼자서는 손을 마음대로 움직일 수 없어서 장난감을 가지고 놀 수도 없었습니다. Он сам не мог двигать свои руки, и он не мог играть даже игрушкой. 그런데 이수진 목사님이 환자를 위한 기도를 할 때 기도를 받았습니다. И когда пастор Суджин Ли в Корее молился, они получили молитву в Индии. 그리고 아이는 걷기 시작했습니다. Знаете, после молитвы этот мальчик начал ходить. 그렇게 하나님이 손을 대시니 지금은 온전히 치료받아 혼자 걷고 혼자 뛸 수 있게 И 되었죠. так он получил исцеление. Сейчас он сам ходит. 할렐루야. Аллилуйя.
혼자 장난감을 가지고 놀 수도 있게 되었고 혼자 밥도 먹을 수 있게 되었습니다. Сейчас он свободно, он сам играет своими игрушками. 눈물로 살아가던 부부는 이제 웃을 수 있게 되었습니다라고 간증을 Эти 보내왔습니다. родители все время со слезами жили из-за своего ребенка. Но сейчас они живут радостно, они живут счастливо. 아멘. 하나님이 사랑하는 자를 통해 하나님의 살아가심을 나타내 주셨기 때문이죠. Почему? Господь показывает силу через своих любимых людей. 이와 같이 하나님은 하나님을 참 사랑하는 자녀들을 더욱더 사랑해 주십니다. И Господь любит тех, кто любит Бога. 그리고 그 사랑의 증거를 이와 같이 나타내 주시기 И 원하십니다. Он хочет все время показывать свою любовь, свою силу через таких людей. 이러한 하나님의 사랑을 받는 자녀가 되고 싶으십니까? Вы хотите получить такую любовь от Господа, да? 그러면 아멘. 우리가 먼저 하나님을 더욱 사랑합시다. Тогда вы должны любить Его сначала. 하나님을 사랑하는 것은 그 계명들을 지키는 것이라 하였지요. В Библии написано, любить Бога – это есть соблюдать заповеди Его. 그 계명은 결국 죄와 악을 버리고 주님을 닮아가는 것입니다. Это, другими словами, старайтесь искоренять грехи и стараться любить Его. 하나님의 형상을 찾아가는 것입니다. Это, другими словами, обновлять обновлять образ Его в нашей жизни. 이것은 결코 무겁고 어려운 것이 아니라 하십니다. Это, в Библии написано, это не трудно, если вы любите Бога. 하나님의 형상을 찾아 가장 좋은 열매가 되는 것. Чтобы стать хорошим плодом Господа, 이것은 구원받은 우리가 마땅히 이루어드려야 하는 것입니다. мы уже спасены, мы любим Бога, мы получили уже Духа Святого. Мы должны стараться быть таким человеком. Это есть воля Бога. 하나님에 대한 우리의 사랑의 증거입니다. Это есть доказательство тем, что мы действительно любим Господа. 그러면 아버지 하나님도 우리에게 대한 그 사랑의 증거를 나타내 보여주십니다. И тогда именно Господь нам показывает свою любовь многими чудесами. 마음의 소원에 응답해 주시고 Он отвечает на наши просьбы и молитвы. 우리의 질병과 연약함을 치료해 주시고 Он исцеляет наши слабых 우리에게 축복을 주십니다. и дает нам благословение. 이렇게 좋으신 우리 아버지 하나님의 사랑의 증거가 하나님을 지극히 사랑하기 원하시는 하이파 영광의왕교회 모든 성도님들 위해 더욱 크게 나타나시기를 기원 드립니다. Я желаю вам, чтобы вы все были таким человеком, что вы любите Господа Бога, и вы получаете от Бога обильных благословений. Аминь. 축복들 주시는 우리 아버지께 모든 감사와 영광을 올려드립니다. Давайте воздадим славу Господу. Аллилуйя. 아버지 감사합니다. 할렐루야.